Мы хотим, чтобы каждый преданный нашей общины, для него приход Рады Кришны это было действительно серьезным событием в его жизни, чтобы это не было просто каким-то шоу, кто-то что-то устанавливает, и это очень прикольно, очень интересно посмотреть, что же там будет. Нет, это означает, что для каждого из нас, преданного этой киевской ятры, это рубеж, когда мы поднимаем стандарт в своем сердце. Может быть, это будет повышение каких-то внутренних стандартов, может быть, каких-то внешних. Это не так важно. Но каждый должен почувствовать и проникнуться этой идеей. Я должен как-то меняться. И с приходом Рады Кришны это лучшее время. Время настало. Время настало. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. От первого даршана мои впечатления, но это было грандиозно.